Всем привет! Выпуск о том, как избавиться от крайне неприятного, но знакомого практически всем жадникам стука передней вилки на ходе отбоя, потому что стучать эта вилка начинает буквально с состояния нового мотоцикла, и попытки как-то побороть этот стук, они фактически ни к чему не приводят. Да, можно залить погуще масла, но тогда при ситуации, когда вот этот самый стук на ходе отбоя вилки, он немножко сглаживается, нивелируется и практически не ощущается, вы сталкиваетесь с другим неприятным моментом, когда при движении на высоких скоростях вилка у вас за счет того, что залито густое масло, в буквальном смысле стоит колом. И создается такое впечатление, что вы едете не с подрессоренной передней вилкой, а в буквальном смысле на двух ломах, вставленных вместо перьев. И все неровности дороги отчетливо ощущаются на руки через руль. И вот теперь непосредственно о том, как избавиться от стука на ходе отбоя в ижевской вилке. Сам по себе вот этот стук издает вот этот узел. А именно какое-то подобие гидроцилиндра с каким-то подобием поршня, потому что полноценным поршнем это назвать нельзя. Никакой системы клапанов, как на более продвинутых вилках, здесь нету. И все это работает, ну, как, вот на авось. Вот как слепили, так и держится. И стук этот на ходе отбоя вызывает удар штока поршня о вот эту верхнюю гайку. Для того, чтобы этот стук исключить, вы должны разобрать вилку и вот сюда вот на шток надеть вот такую пружинку, которая будет стоять вот здесь между поршеньком и гайкой. Как вы это сделаете? Это уже лично ваше дело. Кто-то аккуратно срезает поршень, крепит его с помощью резьбовой гайки. Кто-то скручивает гайку, и на мой взгляд это гораздо более правильно, через резьбу на штоке, несмотря на то, что отверстие самой этой верхней гайки, оно якобы калибровано под диаметр штока. Резьба на штоке катанная, и так просто ее и не скрутить, но тем не менее при желании можно. Я скручивал вот эту гайку, а на вопрос о том, что из-за этого же увеличивается отверстие, да на самом деле плевать, потому что вилка все равно бэушная, вилка с износом, и вот работа той самой гидравлики, которая должна якобы смягчать вот этот эффект удара, она его на самом деле не смягчает, и вилка стучит фактически с состояния новой. Поэтому самое простое, как я делаю, я просто скручиваю через резьбу штока вот эту верхнюю гайку гидроцилиндра, надеваю пружинку. Пружинка, кстати, подходит с корзины сцепления того же самого ежа. Можно с явовской корзины сцепления, либо то, что подберете по диаметру. И скручиваю обратно шток гидроцилиндра. И вот за счет установки вот этой пружинки исчезает тот самый удар в руль на ходе отбоя ижевской вилки. Гидравлика здесь, несмотря на то, что она якобы есть, она нормально не работает, даже когда вилка абсолютно новая. И в основном масло внутри пера вилки используется чисто для смазки трущихся поверхностей. А все остальные вот эти хода сжатия, отбоя, когда ход сжатия быстрее происходит, чем ход отбоя, когда вилка демпфирует колебания, это все не про ижевскую вилку сказано. Пружинит, не стучит в руль, и слава богу. И на этом все. Это тот максимум, который вы сможете добиться от вот этой древней, топором вырубленной подобие подвески советского мотоцикла. Со всем остальным, в принципе, никаких проблем нет. Гидроцилиндры, примитивный поршенек, всю эту якобы а-ля гидравлику я предварительно вымыл. Осталось ее теперь только скрутить, смазать, вставить вовнутрь пера, накрутить бэушную пружину, собрать перо, залить
масло и, как говорится, готово. На этом у меня все. Всем большое спасибо за просмотр. До новых встреч!